По всей западной границе прокатились орудийные выстрелы. Воздух напомнил рокотом моторов, танков и грузовиков. Немецко-фашистские полчища вероломно, без объявления войны, напали на нашу страну. Ушедших ты часто оживи, а живущим ныне юность верни. Память. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Мир, прекрасный мир, полученный в наследство. Нет, заявляем мы войне всем злым и черным силам. Должна трава зеленой быть, а небо синим-синим. Так пусть она цветет всегда, пускай шумит садами, пусть люди смотрят на нее влюбленными глазами.